В таджикских тюрьмах заключенные умирают от пневмонии. В Туркменистане обязали носить маски. Китай усиливает позиции в Центральной Азии. Россия. Таджика оштрафовали и депортировали за намаз. В исправительных учреждениях Таджикистана 98 заключенных заболели пневмонией с начала пандемии. Из них 11 человек скончались. Об этом заявил министр юстиции Таджикистана Музаффар Ашурион. Как сообщает радио Азади, родные некоторых заключенных ранее подвергали сомнению официальное заявление Минюста об отсутствии коронавируса в тюрьмах и следственных изоляторах страны. О ситуации в исправительных учреждениях Таджикистана в условиях пандемии поступает противоречивая информация от руководства Главного управления исполнения уголовного наказания Минюста и родных осужденных, пишет радио. Согласно данным единого национального портала COVID-TG, в Таджикистане на сегодняшний день зарегистрировано 6595 зараженных коронавирусом, скончалось 55 человек. Оварда шуда аст 231 амр ирсол гардида аз ҷониби кормандони прокуратура ва нисбати 478 нафар истеҳсолоти интизомӣ 2190 парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва 130 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Пожелавший сохранить анонимность источник Хабархо в одной из больниц на севере страны сообщает, что власти скрывают истинное число зараженных вирусом и скончавшихся от него. Все опубликованные данные многократно занижены. В северных областях Таджикистана весь медперсонал работает в атмосфере строжайшей секретности. Работникам медучреждений запрещено передавать кому бы то ни было любую информацию относительно масштабов эпидемии. Министерство здравоохранения и медицинской промышленности Туркменистана 13 июля обязало местных жителей к масочному режиму и соблюдению дистанции в общественных местах. Однако причиной данного решения названа не коронавирусная эпидемия, а повышение содержания пыли в воздухе. Минздрав предупредил, что повышенное содержание пыли неблагоприятно для здоровья человека, в первую очередь для дыхательной системы. Гражданам ведомство рекомендовало находиться на безопасном расстоянии друг от друга не менее 1 метра, а также соблюдать правила личной гигиены, не переохлаждаться под кондиционером, не употреблять ледяную воду, поскольку все это, как считают в Минздраве, может привести к обострению хронических заболеваний верхних дыхательных путей. Об этом пишет Туркмен-Ньюс. Автомобиль дорожной полиции с включенными проблесковыми маячками по громкой связи предупреждает о необходимости ношения маски, проверяет также наличие масок у водителей и пассажиров на въездах в Ашхабад. Стоит отметить, что власти Туркменистана по сей день отрицают наличие коронавируса в стране, хотя независимые источники и местные жители неоднократно сообщали, что вирус COVID-19 не обошел стороной и Туркменистан. Министры иностранных дел стран Центральной Азии примут участие в видеоконференции и министерской встрече в формате «Китай-Центральная Азия». Об этом сообщила пресс-служба МИД Узбекистана. В ходе видеоконференции, которая пройдет 16 июля, предусматривается обсуждение ряда вопросов, в том числе и экономическое сотрудничество Китая со странами региона. Секретарю ЦК Компартии Узбекистана, президенту Узбекской ССР. Напомним, Центральная Азия еще со времен имперской России и по сей день находится полностью под гегемонией Кремля, что прослеживается как во внешней, так и во внутренней политике этих стран. Но за последние десятилетия Китай стал наращивать свою экономическую экспансию в регионе путем создания совместных предприятий, выдачи кредитов и грантов взамен необходимых для промышленности поднебесной сырьевых ресурсов. Также и западные страны, в основном США, пытаются навязать свое влияние в регионе. В основном такие попытки Запада проявляются в различных проектах – культурных, экономических, гуманитарных и, конечно, проектах в военной сфере в рамках борьбы с так называемой террористической угрозой в регионе. Что сложившаяся атмосфера дружбы и взаимопонимания позволит нам
какого времени проживаете уже? Какого времени проживаете? Таджикистанец оштрафован и выдворен из России за проведение намаза в качестве имама в комнате одного из общежитий в Туле. Суд оштрафовал мужчину на 30 тысяч рублей и принял решение о его выдворении. По версии суда, в комнате таджикистанца собиралось до 15 человек на намаз. В комнате обнаружена мусульманская литература. Суд счел это признаками незаконной миссионерской деятельности, сообщает МК.ру Тула. В комнате, где 27-летний уроженец Таджикистана организовывал намаз, окно занавешено простыней, на подоконнике часы, чтобы всегда знать точное время. По углам полки с книгами, на полу подставка для книг и молельные коврики. Правоохранители изъяли около 10 различных книг и брошюр, в которых содержались аяты и суры из Корана.